Ребята, в шоке. Новая игра Метель. Вышла новая игра, и знаете что? Там уже есть баг. Смотрите какой. Просто откройте свою дверь и просто звоните в звонок и просто прячьтесь в ванну за шторками с закрытой дверью. Если вы откроете, вас поймает кто-то. И знаете что? Просто сижу я просто и просто ихняя мама говорит, пойду проверю, делать уроки. И просто сказала, и просто учи, я просто зашла. Я была в шоке. Вот пользуйтесь этим багом. Это очень полезно. Всем пока, с вами я, Денис. Всем пока.